Впервые они встретились ранней весной, когда в воздухе витал аромат первых цветов, а птицы будили жителей королевства веселыми трелями. Он увидел ее, когда возвращался с пышной свитой во дворец, и остановился у лавки с румяными калачами. Она протянула ему самый свежий из них, розовыми дрожащими пальчиками. И с тех пор главный королевский повар брал хлеб и муку для его величества только в лавке ее отца-булочника. А девушка, каждый день открывая ставни по утрам, выглядывала в окошко в надежде увидеть красивого юношу, который ей так понравился. «Ах, Виолетта, милая, все-то ты мечтаешь, а работа у нас не убавляется», нахмурила темные брови старшая сестра и указала на печь, пышущую жаром. Улыбнулась Виолетта, улыбнулся весенний луч, пробежав по ее шелковистым кудрям, и вспыхнули они золотым светом. «Иду, милая сестрица, иду». Скрипят серые половицы, румянцем покрываются в печи хлеба, наполняются корзины сестриц свежими ароматными булочками и пряниками. Ковшик проворно по печке бежит, старается, чтоб не осталось ни пепла. Но вмиг с улицы врывается весенний ветерок, кружит, дергает за белый передник, заплетает золотые косы булочниковой дочки. И раз закружились пепелинки, и осыпалась на девушку зола серым дождем. «Виолетта!» В кухню с горящими глазами вбегает средняя сестрица. «Он приехал!» И, оглядев ее пеплом покрытую, улыбается. «Все же не зря тебя все Золушкой зовут». Младшая дочь спешит на улицу и видит у лавки того, кто пленил ее сердце. Красивый юноша с глазами, словно море синими, стоит, улыбается. И снова подает она ему румяный калач, даже золу с рук не стряхнув, от волнения сердечного да от бега быстрого. С тех пор часто стал приезжать и подольше оставаться. Сидел, смотрел, как работает девушка, как быстро у нее дело спорится. Ему хотелось сбежать от дворцовой суеты, от слуг проворных да от гостей заморских. Вот так бы и сидел возле прекрасной Виолетты, глядел бы на нее и наглядеться не мог. А однажды решился. Усадил он в карету богатую да золоченую, булочника с женой, двух дочерей их и свою возлюбленную, в парчу да золото разодетую, и поехал во дворец. Король с королевой перечить сыну не стали, хотя были очень недовольны его выбором. Минули месяцы, и настал долгожданный день свадьбы. Блистали в золотых волосах невесты драгоценные камни. Платье парчевое искрилось в отражении сотен зеркал. Сверкал на тонкой талии серебряный пояс. Но не было в этом принцессы надменной. Была та же веселая дочка булочника, добром да любовью всем отвечающая. Летят ножки в легких туфельках по залу, сплетаются в танце руки, глаза друг против друга глядят, не отрываясь. Счастлив принц, счастлива Виолетта, счастливы и придворные. А седой король, насупившись, сидит, хмурятся вздернутые брови цвета вороного крыла, глядят темные глаза на будущую королеву, с недовольством, с тихой злобой даже. Как хитра дочь булочника, из простолюдинки вмиг принцессой стала, и наследник единственный смотрит на нее, не налюбуется. Глядишь, скоро совсем его к рукам приберет, да начнет внушать, как королевством править. Но нет, не бывать тому, никогда не бывать. Время бежит, будто воды вешние,
Встает из-за горизонта серая полуночная армия с белым круглым генералом во главе, а к рассвету разбивают ее золотые копья лучей солнечных ярких. А король каждый день дает новый бал, призывает всех герцогов знатных, да графов с баронами, и всех с дочерьми-красавицами. Может понравиться кто наследному принцу. И духу тогда не останется во дворце от булочниковой дочки с золою на румяных щеках. Смотрит Виолетта на принца, на множество красавиц, почтение ему оказывающих, и губы алые поджимая молчит. Молчит и на короля посматривает, знает, куда все ниточки ведут, да не говорит ничего. Не желает она ссор, не желает ругани. Верит, что не променяет принц свою милую женушку ни на какую чужеземную красавицу или графскую дочку. А король упрямится денно и ночь на балы да маскарады во дворце, танцы, смех, говор, шум. Но не смотрит принц на девиц иных, не замечает никого, кроме жены своей любимой. А Виолетта, желая королю понравиться, показывает во дворце себя радушной хозяйкой и старается делать все, как любит король. Королева на невестку не нарадуется и вскоре уже зовет своей милой дочкой. Но король не замечает ее стараний, любви и доброты. Серый да угрюмый сидит на троне и думы разные в седой голове перебирает. И вот придумал он поехать к ведьме, старой и безобразной, которая жила на дальнем краю его королевства. Пусть поможет избавиться его семье от ненавистной булочниковой дочки. Нашел король у входа в лес дремучий избушку от времени и дождя почерневшую и воззвал к ее хозяйке. «Ведаешь ли, зачем пожаловал к тебе?» «Ведаю, Ваше Величество, ведаю», — усмехается старая ведьма, бледное варево в котле помешивая. «Желаете, что принцесса, невестка ваша, покинула дворец?» «Верно говоришь, верно, пусть она исчезнет». «Исчезнет? Что же, да будет так», — прошлестела ведьма и расхохоталась громко да страшно. И вновь полетели недели. Король отменил все балы, выезды до охоты. Стал выжидать и наблюдать, скоро ли исполнится данное ведьмой обещание. Однако ничего не происходило. Лишь принцесса с каждым днем худела да бледнела. Забеспокоился принц, вызвал к жене лучших лекарей. Да те лишь руками разводили, не понимая, что за недуг поразил принцессу. Однажды, проснувшись поутру, принцесса заметила, что маленькие розовые пальчики на ее руках стали почти прозрачными. Девушка испугалась и тихо вскрикнула. Виолетта таяла с каждым днем, как свеча, и становилась все прозрачнее и прозрачней. Принц очень сильно страдал. Он продолжал искать для любимой жены лекарей, объезжал все соседние королевства, писал послания в страны заморские, спрашивал, как вылечить Виолетту, но никто не мог помочь их горю. От безысходности бедный принц впал в уныние. Королева, видя сына несчастным, горевала вместе с ним. Весь дворец переживал за молодую принцессу, ведь все любили Виолетту, кроме старого короля, и жалели ее. Вскоре для бедной девушки стали тяжелы королевские парчевые платья, и она стала носить легкие из чистого шелка, развивающиеся на ветру. Туфли также стали для нее тяжелыми, и принц приказал изготовить для жены самые легкие хрустальные туфельки, сияющие, словно румяная заря. Всюду, куда бы теперь ни ступала Виолетта, провожал ее тихий стук хрустальных каблучков по черному мраморному полу.
По мере того, как таяла Виолетта, принцу тоже становилось все хуже и хуже, а за ним заболела и королева. Невестка, превозмогая слабость, денно и ночно сидела рядом со свекровью, помогая, как могла, лекарям. «Ах, мое бедное дитя!» — шептала королева, глядя в светлые глаза принцессы. «Если бы мы только знали, как тебе помочь!» Королю было тяжело смотреть, как мучаются королева и принц, но его желание избавиться от невестки было гораздо сильнее. Однажды принц узнал, что в их королевстве поселились 4 феи. Говорили, будто они знают все на свете, могут предсказывать будущее и лечить болезни. Обрадовавшись, принц вскочил на коня и помчался разыскивать фей. Первой влетела белой снежинкой в покое Виолетты ледяная фея зимы. Осенняя фея приземлилась на плечо принцессы желтым листиком. Весенняя фея влетела в распахнутое окно быстрой ласточкой, а летняя обвела золотистые косы девушки зелеными ветвями с розовыми цветами. Снежинка затрепетала, испуганно пискнула ласточка, зашуршали и зашептались листья. «Магия! Магия!» Принц попросил их объяснить, что происходит. «На принцессу наложено сильное заклятие», — сказала осенняя фея. «Сделала это ведьма по желанию человека. Если принцессу не расколдовать в самый ближайший срок, то она исчезнет навсегда, не оставив и следа в этом мире». «Как же снять заклятие?» — испуганно спросил принц. «Это может сделать лишь тот, кто заколдовал ее», — ответили феи и, простившись, вылетели в окно. Не понимал принц, кто мог желать Виолетте зла, ведь она была добра ко всем. Ухаживала за королевой, пока той не стало лучше. Заботилась о заболевшем мальчике, который помогал на королевской кухне. Лечила и кормила его спелыми фруктами. Все слуги во дворце, все гости заморские, да и случайные проезжие восхищались ее добротой. Она могла найти для всех приветливые слова, с каждым побеседовать умела, а если помощь требовалась, не раздумывая ее оказывала. Однажды отдала свои серебряные украшения нищей страннице, ибо не было у той дома и не могла она найти себе приюта. Никому его жена не сделала ничего плохого и не желала зла, со всеми была мила и добра. Вечерами они сидели, обнявшись, вдыхая ночную прохладу, и смотрели на звезды. Принц держал жену за прозрачные плечи, касался невидимых ладоней и гладил шелковистые волосы. «Мы обязательно найдем средства от этой напасти. Не будем терять надежду, милая», — утешал принц скорее себя, чем Виолетту. «Но если ничего не получится, и ты исчезнешь, я исчезну вместе с тобой», — добавил он, осыпая ее прозрачное личико поцелуями. В конце концов, королю стало невмоготу выносить страдания сына. Он боялся его потерять. Вскочил государь на коня и помчался опять к старой ведьме. «Как развеять эти чары?» — обратился он к колдунье. «Не могу я больше смотреть на страдания своего сына. Нет моих сил видеть, как мучается он». «Тот, кто пожелал этого колдовства, должен сам принести избавление от него», — отвечала старая ведьма. «А как это сделать, это вы, ваше величество, сами должны понять. Но поторопитесь, времени у вас осталось слишком мало». Вернувшись во дворец, король задумался. Что же делать, как снять заклятие, если это зависит только от него? Покаяться перед сыном и невесткой? Но его все еще не оставляли сомнения, что Виолетта не искренне в своей доброте,
и преследует намерение завоевать сердца окружающих с другими целями. А принц тем временем от страданий и дум печальных совсем плох стал. Принцесса, король и королева не отходили от его кровати. Виолетта прижимала щекой к слабеющей руке мужа, гладившей ее по тускнеющим волосам. К утру королеву пришлось тоже отнести в ее спальню, так как сил у нее не осталось. Король с принцессой остались практически наедине, так как принц пребывал во сне. Раньше государь старательно избегал общения с невесткой, относясь к ней предубедительно, и накручивал себя, приписывая ей всяческие прегрешения. Долгое время они сидели молча, а потом разговорились. Слушая Виолетту, глядя в ее чистые светлые глаза, он понял, как искренне любит она ближних и почему так любят они ее. Протянув руки к девушке, король попросил у нее прощения, раскаялся в своих дурных намерениях, говорил, сожалеет, что думал о ней дурно, и не разглядел ее золотое сердце, подобное солнцу, ласковое и теплое. Виолетта улыбнулась и сказала королю, что прощает его. В тот же миг озарились покои ярким розовым светом, будто в них сквозь витражные окна заглянули тысячи солнц, поднимающихся на рассвете. Зажмурились крепко король и Виолетта, поморщился во сне принц. А когда яркий свет погас, увидел король, что приняла Виолетта свой прежний облик, что теперь она снова из плоти и крови, что нет больше призрачной бледности в ее лице. Когда принц проснулся и увидел жену в добром здравии, ему тут же стало лучше. Он крепко обнял любимую и прослезился. Принцесса также заплакала от счастья. Старый король плакал вместе с ними. Чары спали, он прощен, и все живы и здоровы. Королева и придворные, узнав о выздоровлении принца и принцессы, радовались и обнимали друг друга, как в светлый радостный праздник. И солнце сияло ярче, и небо клубилось снежной дымкой облаков, все веселее и пышнее. В честь избавления Виолетты от чар устроил король великолепный бал, куда пригласил всю округу. Были здесь и заморские короли, и герцоги, и графы, и бароны, и сестры Виолетты с родителями. Танцевали пары, гремела музыка, веселились гости, а ярче всех были принц да принцесса. Они, не замечая происходящего, смотрели только друг на друга, крепче сжимали руки, да уста в танце соединяли. А в разгар празднества король поднялся, остановил музыку и подозвал к себе принца с невесткой. Все замерли, ожидая, что скажет государь. Отныне пришло время для новых королей. Дети мои, будьте счастливы и правьте достойно, с заботой о подданных, в назидание потомкам вашим. И, сняв с головы венец, возложил его на голову сына своего, а Виолетте отдал свой скипетр. Улыбнулась смущенно девушка и поблагодарила короля. «Лучшей помощницы моему сыну, чем ты, и пожелать нельзя», — сказал он. И вновь загремела музыка, и веселье было, и танцы, и смех, и радость захватила всех, кто был там, и словно на крыльях понесла вперед, за горизонт, в грядущее, в котором будет место и трудностям, и опасностям, но в котором, несомненно, будет место хорошим дням, дням полным счастья. Жил-был однажды юный герцог. Он очень не любил сидеть в четырех стенах, и поэтому часто путешествовал по городам и весям. Куда бы ни заносила судьба, его везде встречали с радостью
и принимали в лучших семействах и самых славных компаниях, потому что денег у него было очень много, и он их тратил, не задумываясь. Он легко заводил дружбу и новые знакомства, потому что тот, у кого есть доверху наполненная корыта, обязательно будет окружен свиньями, которые захотят из него нахлебаться. Юноша сорил своими деньгами направо и налево, и, наконец, кошелек его опустил настолько, что в нем не осталось ни гроша. И, конечно, тогда все так называемые друзья от него отвернулись, ибо они впрямь вели себя, как настоящие свиньи. И когда корыто опустело, и юноше уже больше нечего было предложить своим знакомым, они начали похрюкивать и ухмыляться, а потом разбежались кто куда. Так вот, этот молодой человек и остался ни с чем. Раньше все были готовы помогать ему избавляться от его денег, а теперь никто не хотел ему ничем помочь. Поэтому юноше пришлось отправиться домой, по дороге выпрашивая корки хлеба для пропитания. И вот однажды, ближе к ночи, он зашел в дремучий лес. Юноша искал местечко для ночлега и продолжал двигаться вперед, пока не увидел в зарослях старую полуразвалившуюся хижину. Внутри не было ни души. В хибарке не оказалось даже табуретки, на которую можно было присесть. Лишь у стены стоял большой сундук. «Что же там внутри?» – подумал юноша. «Ах, если бы там оказалась краюшка хлеба! Пусть она будет даже с плесенью, я обрадуюсь и такой». Надо заметить, что у юноши весь день во рту не было и маковой росинки. В животе у него было пусто, и он был так голоден, что уже начинал стонать от боли в желудке. Парень бросился к сундуку и откинул крышку. Внутри оказался еще один сундук, поменьше. Внутри второго сундука оказался третий, а в нем четвертый. Юноша продолжал открывать сундуки, которые уже превратились в небольшие коробочки. Его руки двигались все быстрее и быстрее. «Внутри обязательно должно быть что-то очень ценное», – подумал он, «раз уж это что-то так хорошо спрятали». Наконец в руках у юноши очутилась крохотная коробочка, а в ней оказался клочок бумаги. Юноша был очень раздосадован, но потом он заметил, что на этом клочке бумаги было что-то нацарапано. Разобрать эту надпись было непросто, но в конце концов юноше это удалось, и он вслух прочитал написанное. «Ларс, мальчик мой». Едва он произнес эти слова, как кто-то гаркнул ему прямо в ухо: «Что прикажешь, хозяин?» Юноша быстро оглянулся, но никого не увидел. «Как забавно», – подумал он, и снова прочел надпись: «Ларс, мальчик мой». Следом незамедлительно последовал ответ: «Что прикажешь, хозяин?» Однако и на этот раз юноша никого не увидел. «Если тут есть кто-то, кто меня слышит», – сказал он на всякий случай, – «будь любезен, принеси мне что-нибудь поесть». В ту же секунду перед юношей возник накрытый столик, на котором красовались всевозможные яства. Лучшего угощения и придумать было невозможно. Юноша жадно накинулся на еду и питье и быстро насытился. Когда все было съедено, юношу стало клонить в сон. Тогда он снова достал клочок бумаги и произнес: «Ларс, мальчик мой». «Что прикажешь, хозяин?» – раздался ответ. «Ты хорошо меня накормил и напоил, а теперь неплохо было бы найти мне еще и кровать, на которой я мог бы выспаться», – попросил юноша. Незамедлительно перед ним возникла такая прекрасная и изысканная кровать, что на нее не стыдно было улечься и самому королю. Все было выполнено просто великолепно.
Однако, когда богатеешь, желаешь все большего и большего. Поэтому не успел юноша развлечься на кровати, как ему стало казаться, что хибарка, в которой он оказался, выглядит слишком убого для такого шикарного ложа. Поэтому он снова достал клочок бумажки и произнес: «Ларс, мальчик мой, что прикажешь, хозяин? Раз ты смог раздобыть мне столь прекрасную еду и такую великолепную постель посреди лесной чащи, полагаю, ты сможешь найти мне и помещение получше», — сказал юноша. «Видишь ли, я привык спать во дворце, в драпированных комнатах, со всевозможными удобствами, в окружении множества украшений и зеркал в золоченых рамах». Не успел он произнести эти слова, как очутился в самой величественной комнате, которую только можно было себе представить. «Ну вот, теперь совсем другое дело», — подумал юноша, почувствовал себя вполне удовлетворенным. Он повернулся лицом к стене, закрыл глаза и быстро заснул. Проснувшись утром и оглядевшись, юноша понял, что он увидел вчера лишь малую часть уготованных ему чудес. Он обнаружил, что комната, в которой он заснул, является частью великолепного дворца. Потолок и стены, на которые теперь падал солнечный свет, так ярко блестели, что юноше пришлось прикрыть глаза рукой. Повсюду, куда он ни бросал взгляд, было золото и серебро. Затем юноша выглянул в окно. О боже, какое грандиозное зрелище он увидел! Перед ним была уже не лесная чаща с высокими соснами и зарослями можжевельника. Вместо нее простирался дивный сад с красиво подстриженными деревьями и розами всевозможных сортов. Лучшего и пожелать было нельзя. Однако кругом не было ни души, ни людей, ни кошек, ни собак. И юноша понял, что ему не хватает компании, чтобы снова почувствовать себя царем горы. Поэтому он достал свою волшебную бумажку и произнес: «Ларс, мальчик мой, что прикажешь, хозяин? Раз теперь у меня есть еда, постель и дворец, в котором вполне можно жить, я намерен тут остаться. Мне нравится это местечко», — заявил он. «Но я не люблю жить в одиночестве. Тут должны появиться слуги и служанки, которым я буду отдавать распоряжение». И слуги в тот же миг появились. Среди них были и горничные, и кухарки, и посудомойки, и пажи с лакеями всех мастей. Мужчины отвешивали поклоны, девушки делали книксоны. Глянув на все это великолепие, царственный юноша решил, что теперь он вполне удовлетворен. Однако надо заметить, что на другом краю леса тоже высился большой дворец. В нем жил король, которому принадлежал и весь этот лес, и все обширные поля вокруг него. Прогуливаясь по своим апартаментам, он случайно глянул в окно и увидел, как вдалеке покачиваются и поблескивают в солнечном свете золотые флюгеры. Их сияние бросилось королю в глаза. «Это очень странно», – пробормотал он, а потом кликнул своих придворных. Те сразу прибежали, кланяясь и расшаркиваясь. «Что вы видите там вдалеке?» – спросил их король. «Это дворец?» Придворные глянули в окна и вытаращили глаза. Да, действительно, это был дворец. «Кто это осмелился возвести такой дворец на моих землях?» – насупился король. Придворные ничего путного ответить на это не смогли. Тогда король созвал своих генералов и полковников. «Мои воины, снесите вон тот дворец до основания, а того, кто его построил, повесьте», — приказал им король. «Отправляйтесь сейчас же, не теряйте времени даром». Офицеры спешно бросились в казармы, и вскоре из них вышло все королевское войско при полном вооружении. Барабанщики били в барабаны, трубачи трубили в трубы,
Прочие музыканты тоже старались как могли. Поэтому наш юный герцог услышал все эти звуки задолго до того, как смог увидеть само войско. Поэтому он достал клочок бумаги и сказал: «Ларс, мальчик мой, что прикажешь, хозяин?» «Сюда идут солдаты», — ответил юноша. «Поэтому у меня тоже должны быть солдаты и конники. И пусть их у меня будет вдвое больше, чем там в лесу. Нужны также сабли и пистолеты, ружья и пушки, со всем, что к ним прилагается. И смотри, не тяни с этим делом». И, конечно же, все было выполнено в тот же миг, ибо когда наш герцог выглянул наружу, он увидел, что вокруг его дворца выстроилось огромное войско. А когда из лесу вышли воины короля, они сразу остановились, как вкопанные, не осмеливаясь приблизиться ко дворцу. А юный герцог смело подошел к королевскому главнокомандующему и спросил его, чего ему тут надобно. Генерал рассказал юноше о полученном им приказе короля. «Ничего не выйдет», — сказал в ответ юный герцог. «Ты же видишь, сколько у меня войска. Если же твой король меня выслушает, мы станем добрыми друзьями, и я помогу ему одолеть всех его врагов. Да так, что об этом все только и будут судачить». Генерал решил, что герцог прав, и тогда юноша пригласил его, а также всех его офицеров в свой дворец. Во время трапезы они разговорились, и таким образом герцог узнал, что у короля есть единственная дочь, да такая красавица, что никто раньше такое не видывал. И чем больше вояки выпивали, тем чаще они заводили разговор о том, что королевская дочка могла бы стать герцогу прекрасной супругой. Они так долго об этом болтали, что наконец и сам герцог пришел к такому же мнению. «Беда лишь в том, — говорили офицеры, — что эта королевская дочка так же горда, как и красива. Она и смотреть ни на кого не хочет». Однако герцог на такие сетования только рассмеялся. «Если это единственная проблема, — сказал он, — то я ее наверняка решу». Когда все наелись до отвала и выпили столько, что больше в них уже не влазило, армия короля отправилась домой. На прощание герцог попросил их передать королю привет и сказал, что заглянет к нему на следующий день. Когда герцог остался один, он начал думать о принцессе. Действительно ли она такая красивая, как о ней рассказывают? Ему захотелось лично в этом убедиться, поэтому он воскликнул: «Ларс, мальчик мой, что прикажешь, хозяин?» «Ты должен доставить мне королевскую дочку, как только она уснет», — приказал герцог. «Но она не должна проснуться ни по дороге сюда, ни на обратном пути. Это ясно?» — спросил он. И вот прошло совсем немного времени, как на ложе герцога появилась юная красавица. Она крепко спала и выглядела просто дивно. Да уж, она была истинной красоткой. Герцог походил вокруг, разглядывая красавицу, и убедился, что она была и впрямь хороша, с какой стороны ни посмотри. И чем больше он на нее глядел, тем больше она ему нравилась. «Ларс, мальчик мой, что прикажешь, хозяин?» «Сейчас ты должен доставить принцессу домой», — приказал юный герцог. «Теперь я знаю, как выглядит принцесса. Завтра попрошу у короля ее руки». На следующее утро, когда король выглянул в окно, дворец на другом краю леса стоял на своем же месте. Государь пришел в страшную ярость и кликнул всех своих придворных и вояк. «Вы видите там дворец?» — спросил он. «Разве я не приказал вам разрушить этот дворец и повесить его владельца?» — рявкнул король, обращаясь к своим генералам. Тут вперед вышел сам главнокомандующий
и рассказал, что вчера произошло. Он поведал, какое большое войско у герцога и какой дивный и величественный у него дворец. Затем этот вояка поведал королю, что герцог просил передать ему привет, и все такое. Король почувствовал себя совершенно сбитым с толку. Ему даже пришлось снять свою корону, положить ее на стол и почесать свой затылок. Хотя он и был королем, но никак не мог взять в толк, как это можно выстроить дворец за одну ночь. Похоже, без магии тут явно не обошлось. Король сидел и размышлял над всем случившимся, когда к нему подошла его дочка. «Доброе утро, отец», — сказала она. «Ты представляешь, этой ночью мне приснился странный сон». «Что же тебе приснилось, девочка моя?» — спросил ее король. «Мне приснилось, что я очутилась вон в том новом дворце, и я видела в нем юного герцога, такого прекрасного, что и представить невозможно. И теперь я хочу выйти за него замуж», — заявила принцесса. «Хочешь выйти замуж?» — поразился король. «Ты же раньше и смотреть на мужчин не хотела. Это очень странно». «Может быть», — ответила принцесса, — «но теперь все изменилось. Я хочу выйти замуж именно за этого герцога». Король не знал, что и ответить. Этот герцог пугал его все больше и больше. И тут он внезапно услышал громкий бой барабанов, рев труб и прочих инструментов военного оркестра. А потом к нему прибежал гонец с сообщением, что к королевскому дворцу прибыл герцог с огромной свитой. Причем все так пышно разодеты, что золото и серебро на них так и поблескивает при каждом движении. Король надел корону, накинул мантию на плечи, а затем вышел из дворца, чтобы принять гостя. Принцесса не замедлила последовать за ним. Юный герцог любезно раскланялся, а король, разумеется, не менее любезно ему ответил. Потом они немного поболтали о своих делах и своей знатности, и вскоре стали лучшими друзьями. Затем состоялся царственный банкет, и герцога усадили за стол рядом с принцессой. О чем они говорили, сказать трудно. Ясно лишь, что герцог мило болтал, рассказывая о себе, а принцесса смотрела на него с обожанием и ни в чем ему не перечила. В конце концов герцог подошел к королю и попросил руки его дочери. Король тоже не стал ему перечить, ведь он прекрасно понимал, что этот герцог является человеком, с которым лучше быть в дружеских отношениях. Однако свое согласие на свадьбу он дал не сразу, решив вначале осмотреть дворец герцога и узнать, как у него там идут дела. Поэтому король сообщил герцогу, что нанесет ему ответный визит, прихватив с собой принцессу. На том король с герцогом и расстались. Вернувшись в свой дворец, герцог задал Ларсу работенку. Раньше этому помощнику-невидимке еще не приходилось так трудиться, однако он живо принялся за работу. И когда прибыли король с дочерью, дворец сиял таким великолепием, что и описать трудно. Гости обошли все комнаты дворца, все осмотрели и нашли, что все устроено самым лучшим образом и даже великолепнее, чем можно было ожидать. В результате король остался очень доволен. А потом в замке короля состоялась свадьба, и прошла она с огромным размахом. Когда же герцог прибыл с молодой супругой в свой дворец, он тоже закатил шикарный пир. На этом празднества и закончились. Прошло некоторое время, и однажды вечером юный герцог услышал, как его кто-то спросил: «Ну теперь твоя душенька довольна?» Оказалось, что это Ларс, хотя герцог его по-прежнему не видел. «Разумеется, — сказал герцог, — ты же дал мне все, что я просил». «Да, но что я получил взамен?» — спросил Ларс. «Я получил
– спросил Ларс. «Ничего», – ответил герцог. «Но, Бог мой, что же я могу дать духу, которого даже не вижу? Впрочем, если я могу хоть что-нибудь для тебя сделать, ты только скажи, и я не заставлю тебя ждать. Я хотел бы попросить у тебя тот клочок бумаги, который ты нашел в маленькой коробочке», – ответил Ларс. «И все?» – удивился герцог. «Если такая мелочь может тебе пригодиться, то я легко обойдусь и без нее. Ведь я знаю наизусть, что на этой бумажке написано». Ларс поблагодарил герцога, попросил его положить перед сном этот клочок бумажки на стул перед кроватью, пообещав обязательно вернуть его на утро. Герцог так и поступил, как ему было сказано, и улегся с принцессой спать. Когда же рано утром герцог проснулся, у него зуб на зуб от холода не попадал. Разлепив глаза, он увидел, что лежит совершенно голый и не на роскошной кровати, а на большом сундуке. Дворец исчез. От его великолепия не осталось и следа, а вместо него теперь в лесу снова стоит старая полуразрушенная хижина. Тут герцог стал кликать своего невидимого слугу. «Ларс, мальчик мой!» Никакого ответа. Тогда герцог крикнул еще раз. Все было напрасно. Теперь юноша начинал понимать, в чем тут дело. Получив клочок бумаги, Ларс освободился от службы, и все сделанное для герцога он забрал с собой. Что герцогу оставалось делать? Он снова очутился в старой хижине, при этом совершенно голым. Что же касается принцессы, то и она оказалась не в лучшем положении, хотя и сохранила все свои наряды, ведь они достались ей от своего отца-короля. Что мог теперь герцог ей предложить? Пришлось ей рассказать, как было дело. При этом герцог заметил, что принцессе, наверное, стоит его оставить. Сам же он со случившимся как-нибудь да справится. Однако принцесса и слушать его не хотела. Она хорошо помнила клятву, которую дала в церкви перед алтарем, и сказала герцогу, что ни за что его не бросит. Тем временем король в своем дворце тоже проснулся. Он выглянул в окно и увидел, что от дворца, в котором недавно поселились его дочь и зять, не осталось и следа. Ему от этого стало не по себе. Тогда король позвал своих придворных. Те незамедлительно явились и начали кланяться и шаркать ногами. «Куда подевался дворец герцога?» – спросил их король. Никто ему на это ничего путного ответить не смог. Тогда король немедля отправился со своими придворными через лес. Когда же он прибыл на место, то вместо дворца с прекрасными садами он увидел лишь вереск, заросли можжевельника и высокие ели. Между ними стояла покосившаяся старая хижина. Король вошел внутрь, и, Боже правый, какое зрелище предстало перед его глазами! Внутри находился его совершенно голый зять и дочь, которая горько плакала и стенала. «Боже мой, что все это значит?» – воскликнул король, но не получил никакого ответа. Ведь юный герцог ни за что на свете не захотел бы рассказать ему всю правду. Король понял, что этот всемогущий герцог был совсем не тем человеком, за которого он себя выдавал. Поэтому он приказал незамедлительно этого юного герцога повесить. Напрасно принцесса умоляла отца о пощаде. Ни мольбы, ни слезы ее не помогали. Ведь король убедился, что зять его оказался самозванцем, и потому он должен был умереть. Быстро была сколочена виселица, и палач уже накинул веревку на шею несчастного герцога. Однако, пока виселицу готовили, принцесса успела переговорить с палачом. Она дала ему и его помощнику немного денег и умоляла их устроить так,
чтобы петля не задушила ее мужа до смерти. Ночью же палач должен был эту веревку обрезать, и тогда принцесса со своим молодым мужем бежала бы из королевства. На том палач с принцессой порешили. Спустя короткое время герцога повесили, и король со своей свитой отправился во дворец. Герцог оказался в трудном и в прямом смысле подвешенном состоянии. Теперь у него было вдоволь времени поразмышлять, как глупо он сделал, не сохраняя на будущее хоть что-нибудь из той роскоши, в которой жил, и насколько необдуманно поступил, отдав Ларсу заветный клочок бумаги. «Если бы только заполучить эту бумажку снова», — думал несчастный юноша, «тогда я бы смог вернуть себе все обратно». «Да уж, ну и в переплет же я попал», — вздыхал юноша, болтая ногами в воздухе. Когда солнце уже начало клониться к горизонту, герцог услышал странный скрип. Глянув вниз, он увидел на склоне холма 7 телег, нагруженных изношенной обувью. Наверху последней телеги сидел маленький старичок в невзрачной одежонке. На голове его красовалась красная остроконечная шапка. Лицо старичка было похоже на сморщенную сушеную сливу. Старик на телеге подъехал к виселице и остановился прямо под ней. Он глянул на болтавшегося на веревке герцога и расхохотался. «Каким же ты был глупцом!» — сказал он наконец. «Надеюсь, ты извлек из этой истории для себя какой-то урок». После этих слов старичок снова расхохотался. «Да посмотри, теперь ты болтаешься тут в петле, а я везу всю свою обувку, которую стоптал, исполняя твои приказы и прихоти. Интересно, сможешь ли ты теперь прочитать, что написано на этой бумажке, и узнаешь ли ты ее?» Ехидно проговорил он с ухмылкой и сунул под нос герцогу заветную записку. Однако, как оказалось, не все, кого вешают, умирают. И на этот раз Ларс оказался в дураках. Ведь герцог тут же выхватил у него бумажку и прочитал. «Ларс, мальчик мой, что прикажешь, хозяин? Ты должен снять меня с этой виселицы и снова поставить дворец и все остальное на свои места. Пусть все будет как прежде. И до рассвета ты должен также вернуть мне мою принцессу». Ну и, конечно, дальше все закрутилось и завертелось, как в безумной пляске. И вскоре все оказалось на своих местах, как и до того, как пропал Ларс. Проснувшись на следующее утро, король по своему обыкновению выглянул в окно. И он снова увидел дворец за лесом, и опять его флюгеры красиво сверкали на солнце. Монарх позвал своих придворных и послал за своей дочкой, но принцессу нигде не нашли. Затем он пошел посмотреть, болтается ли еще в петле его зять, но ни виселицы, ни зятя там не было. Королю пришлось снять корону и основательно почесать затылок, однако он так и не смог понять, что же случилось. Тогда король со своими придворными отправился через лес, и когда пришел ко дворцу, то увидел, что там все, как и раньше было. Сады и розы в них были такими же, а среди деревьев повсюду сновали слуги герцога. Зять и дочь в своих лучших нарядах встретили его на ступенях дворца. «Благослови вас Господь Отец, и добро пожаловать», — молвил герцог. Король стоял как вкопанный и таращился на него. «А разве я не приказал вчера повесить тебя, как обычного вора?» – изумился король. «Я думаю, вас, должно быть, околдовали по дороге», – ответил герцог со смехом. «Неужели я похож на человека, который позволит себя повесить? Или здесь есть кто-то, кто осмелится в это поверить?» – добавил он и так свирепо глянул на придворных, что им показалось, он собирается пронзить их своим взглядом.
Те в ответ начали кланяться и шаркать ногами. Король уже не знал, чему и верить. Глядя на герцога, он уже и впрямь думал, что никогда бы не пожелал ему ничего дурного, хотя все еще не вполне был в этом убежден. «А разве я не приходил сюда вчера и не видел, что дворец целиком исчез, а на его месте появилась старая хибара? Разве я не заходил в эту самую лачугу, и не ты ли стоял совершенно голый перед моими глазами?» – недоуменно спросил король. «Что вы такое говорите? Это удивительно!» – возмутился герцог. «Должно быть, тролли околдовали вас и свели с ума». «А вы как считаете?» – обратился он к придворным. Те опять начали кланяться и соглашались со всем, что говорил герцог, и утверждали, что все таки было. Король протер свои глаза и снова огляделся. «Хорошо, что теперь я могу видеть все так же ясно, как и прежде. Я рад, что снова пришел в себя, ибо было бы огромным грехом и позором, если бы я позволил тебя повесить», — добавил король. Он снова был счастлив и выкинул все случившееся из головы. «Пуганая ворона куста боится», — гласит пословица. Теперь герцог сам стал заниматься большей частью своих дел и взял на себя управление своим хозяйством, так что Ларсу редко приходилось снашивать свою обувку. Король же вскоре передал герцогу половину своего королевства, так что делу юноши прибавилось. А люди стали говорить, что им долго пришлось бы искать для себя более мудрого и справедливого правителя. И вот однажды к герцогу заявился Ларс. Выглядел он примерно так же, как и раньше, но теперь он вел себя, конечно, гораздо скромнее. «Теперь вам больше не нужна моя помощь», — сказал он герцогу. «Сначала я стаптывал свою обувку десятками пар, а теперь я не могу износить и одной, так что мои ноги скоро мхом порастут. Поэтому я подумал, что теперь мог бы получить свободу». Герцог не стал ему возражать. «Я старался щадить тебя и думаю, что теперь смогу делать все сам», — сказал он. «Но дворец и все остальное я терять не хочу, ибо такого умелого строителя, как ты, у меня больше никогда не будет. Я также больше не хочу снова болтаться в петле. Ты и сам это прекрасно понимаешь. Поэтому я в любом случае не смогу вернуть тебе заветный клочок бумажки». «Ну что ж, пока он у тебя, мне нечего бояться», — ответил Ларс. «Однако, если им кто-нибудь завладеет, мне снова придется бегать, выполняя чьи-то прихоти и приказы. А если так крутишься 1000 лет, то от такой круговерти начинаешь уставать». Так они продолжали беседовать и, наконец, условились, что герцог положит бумажку в ящик, а затем опустит его в яму глубиной в 7 локтей, а сверху привалит огромный камень. После герцог и Ларс поблагодарили друг друга за приятно проведенное время и расстались. Герцог выполнил свою часть соглашения, ему ни разу не захотелось его изменить. Он жил долго и счастливо со своей супругой. У них родились сыновья и дочери. А когда старый король умер, герцогу досталось все его королевство. Что же касается той коробочки с клочком бумаги, то многие до сих пор бродят по свету, пытаясь ее отыскать.